Haribo. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept our businesses. You are the one. Yeah. I'm online now. Hare Krishna. Yes, Gurudev. Yes, is Adri there? What happened to Adri? Yeah, he's there. Hare Krishna, please accept my obeisances. Sorry for interrupting. Om Jnanatim Randasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhubhai Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadata Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading Sri Ishopanishad. We're just on this introductory lecture which Srila Prabhupada gave, which is an introduction to the Vedas. And we're on the, almost finished, it's, I think this is the last paragraph. Итак, читаем Шри Ишопанишад. Мы продолжаем разбирать введение в это произведение, которое представляет собой лекцию Шрилы Прабхупады по ведам. И мы сегодня заканчиваем последний раздел, последний абзац. So Шрила Прабхупада was explaining how Шрила Вьясадева wrote the Puranas and the Mahabharat. Шрила Прабхупада рассказал здесь, как Вьясадева написал Пураны и Махабхарат. And Vyasadeva summarized all the Vedic knowledge in the book called the Vedanta Sutra. И в итоге Вьясадева обобщил все знание Вед в произведении, которое называется Vedanta Sutra. So Vedanta Sutra is a book which is given great importance by the impersonalists, those coming in the line of Shankaracharya. They all study the Vedanta Sutra. Vedanta Sutra имеет большое значение для философов Майявади, которые следуют линии или преемственности Шанкарачари, они все изучают Vedanta Sutra. So Vedanta, Veda means knowledge and Anta means the end. So the end of knowledge, Vedanta. And Sutra means it's in a condensed form. Веда Анта, Веда означает знание, а Анта – завершение, то есть вывод всех вед, а Сутра означает сжатая форма. So because it's written in a condensed form, people can give it different meanings, they can interpret it in different ways. So all of the Acharyas, they all wrote their commentaries on Vedanta Sutra. И так как Vedanta Sutra представлена в сжатой форме, то многие пытаются давать ей собственные комментарии, собственные толкования, и каждый ачарья должен иметь комментарий на Vedanta Sutra. Okay, so we're going to begin reading now. Vyasadeva personally wrote the Vedanta Sutra under the instruction of Narada, his Guru Maharaj, spiritual master. But still, he was not satisfied. Вьясадева сам написал Веданта Сутру, следуя наставлениям Нарды, своего гуру Махараджи, духовного учителя, но тем не менее он не чувствовал удовлетворения. So that is described, of course, in the Srimad Bhagavatam. Prabhupada says here, this is a long story described in Srimad Bhagavatam. Vyasadeva was not very satisfied.
even after compiling many Puranas and Upanishads, and even after writing the Vedanta Sutra. Then his spiritual master Narada instructed him, "You explain the Vedanta Sutra." Go ahead. Шрила Прабхупада говорит дальше, это длинная история, она описана в Шримад-Бхагаватам. Вьясадева оставался неудовлетворенным даже после того, как создал Пураны, Упанишады и написал Веданта-сутру. Тогда его духовный учитель Нарада дал ему указание, разъясни Веданта-сутру. So Narada had written the Vedanta Sutra, so Narada Muni, his guru, told him, said, you've written it, now you have to explain it, because people will not understand it unless you explain it. Вьяса написал Веданту, и Нарада, его учитель, дал ему наставление, теперь ты написал Веданта-сутру, разъясни ее, потому что люди не смогут ее понять до тех пор, пока ты сам не дашь ей разъяснение. So Srila Prabhupada tells a story about this. Итак, Шрила Прабхупада рассказывает историю об этом. Story is about one man who wrote a book, which was called Shahjahan. Shahjahan was a powerful Muslim ruler, and he had a very evil son named Aurangzeb. Шрила Прабхупада рассказывал в одной из лекций историю про книгу Шахджахан. Шахджахан это был великий мусульманский правитель, и у него был известный жестокий сын Аурангзеб. So Aurangzeb put his father in jail, and he killed his brothers, and he had many Brahmins killed, and he was a very demonic person. He was the one who was breaking many temples and destroying the deities. Шахджахан посадил своего отца в тюрьму и убил своих братьев. Был очень жестоким и демоничным человеком. Он убивал множество браманов. Он был один из тех, кто разрушил множество храмов и осквернил божеств. So this one man wrote a book, and he called his book Шахджахан, but actually the book was all about Aurangzeb, and it was describing all of the atrocities performed by Aurangzeb. И один человек написал книгу, которую назвал Шахджахан, но на самом деле эта книга была посвящена больше Аурангзебу и тому, что он совершал. So one man read the book, and he said to the man who wrote the book, he said, you know, he said, why did you call the book Шахджахан? The book is all about Aurangzeb, but you hardly mention Шахджахан, it's all about Aurangzeb. И один из тех, кто прочитал книгу, обратился к автору и сказал, почему ты назвал книгу Шахджахан? Эта книга полностью об Аурангзебе, ее читаешь, и там в большей степени о нем, а не о том, о ком названии книги. So the man explained, he said, yes, he said, I called the book Шахджахан because I'm describing what the father felt because his son was doing so many bad things. I'm describing the suffering and the turmoil which the father went through, seeing that he had a son who was so demonic. Она что автор сказал? Я назвал эту книгу для того, чтобы показать, что испытывал отец, когда видел, что творил его сын. То есть название книги показывает, что книга посвящена отцу, который видел все это, что делал его сын. So the point is that because the man wrote the book, he knew the meaning behind the book.
So the same way Srila Vyasadeva wrote Vedanta Sutra, he knows the meaning behind the Vedanta Sutra. Суть в чем в этой истории, которую я рассказал? Суть в том, что автор, как никто другой, знает значение, которое он заложил в книгу. Точно так же и Веданта Сутру по-настоящему раскрыть может сам автор Веданта Сутры или Ясадева. So other people will read the Vedanta Sutra and they will speculate about what the meaning is. But the person who wrote the book, he actually knows the meaning. Также и люди, они пытаются свои собственные значения увидеть в Веданта Сутре, читая ее или в любой другой книге. Но по-настоящему смысл книги может раскрыть только автор, который ее написал. So Narada told Vyasadeva, you explain the Vedanta Sutra, because you wrote the Vedanta Sutra, so you're qualified to explain it. Поэтому Нарада Муни и сказал Вьясадеве, ты написал Веданта Сутру, ты ее знаешь, ты можешь объяснить людям значение, поэтому сделай это, раскрой ее смысл. So Prabhupada said, Vedanta means ultimate knowledge, and the ultimate knowledge is Krishna. Krishna says that throughout all the Vedas, one has to understand him. Vedaischa sarveraham eva vidya. Krishna also says, Vedanta krit vedavid eva chaham. I am the compiler of the Vedanta Sutra and I am the knower of the Vedas. Therefore, the ultimate objective is Krishna. Go ahead. Веданта означает высшее знание, а это сам Кришна. Кришна говорит, что цель всех вед – познать его. Веданта крит ведавид эва чахам. Кришна говорит, я составитель Веданты и знаток вед. Следовательно, конечная цель – вед – Кришна. So that is explained in all the Vaishnava commentaries on Vedanta philosophy. We Gaudiya Vaishnavas have our commentary on Vedanta philosophy called Govinda Bhashya, written by Baladev Vidyabhusan. Similarly, Ramanujacharya has a commentary and Madhvacharya has one. The version of Shankaracharya is not the only commentary. There are many Vedanta commentaries, but because the Vaishnavas did not present the first Vedanta commentary, people are under the wrong impression that Shankaracharya is the only Vedanta commentary. Go ahead. Это объяснено во всех комментариях вайшнавов к философии Веданты. У нас, Гаудия Вайшнав, есть собственный комментарий к философии Веданты, Говинда Бхашья, написанный Баладева Видьябхушаной. И Мадхвачарья, и Рамануджачарья написали свои комментарии к Веданте. Комментарий Шанкарачарьи далеко не единственный на Веданта Сутру. Комментариев к Веданте много, но комментарий вайшнавов не был первым. Поэтому люди ошибочно полагают, что комментарий Шанкарачарьи единственный. So in India, in Hindu society, the name of Shankaracharya is very prominent. And many people give a lot of importance to Shankaracharya's commentary on the Vedanta Sutra. В Индии до сих пор комментарий на Веданта Сутру Шанкарачарьи является наиболее известным, влиятельным. И поэтому некоторые люди обычно полагают, что он единственный. So Shankaracharya, he was in this world only, he left the world at the age of 32, so he was very young when he left the world, but still he contributed many literatures, important literatures. Even today, his literature are important. And most prominent of his writing is this commentary which he did on the Vedanta Sutra, which is called Shariraka Bhashya. Шанкарачарья
за это время, Шанкарачарья в то время, в которое я жил, он написал этот комментарий, этот комментарий стал очень известным, и поэтому многие считают, что это единственный комментарий, который был написан на Веданта Сутру, называется Шарира Кавашна. So, in the time of Lord Chaitanya Mahaprabhu, the Mayavadi sannyasis criticized Chaitanya Mahaprabhu because he was chanting Hare Krishna. They said, you should be studying Vedanta Sutra. Во времена Господа Чайтани некоторые философы Майавади критиковали Господа Чайтани за то, что он не следует традиции саньяси изучению Веданта Сутры, а вместо этого повторяет Хари Кришна. But when Lord Chaitanya met with the Mayavadi sannyasis, then he showed them that he was actually the real knower of the Vedanta Sutra. Но когда Господь Чайтанья встретился с философом Майавади, он им показал, доказал, что он по-настоящему знает истинный смысл Веданта. Of course, because Lord Chaitanya is no different from Lord Krishna. So Lord Krishna knows the Vedic knowledge. By all the Vedic knowledge is to understand Krishna. So Chaitanya Mahaprabhu understands perfectly the teaching of Vedanta. Поскольку Господь Чайтанья – это сам Господь Кришна, а Господь Кришна знает все ведическое знание, то есть он способен рассказать смысл ведического знания, то по этой же причине Господь Чайтанья знает смысл ведического знания. All right. So it's wrong to think that Shankaracharya's commentary on Vedanta is the only commentary. All the Vaishnava Acharyas, they have their commentaries on Vedanta Sutra. Поэтому неверно думать, что на Веданта Сутру существует только единственный комментарий, это Шанкарачари. На самом деле каждая Ачари имеет свой комментарий на Веданта Сутру. So Prabhupada says, beside that, Vyasadeva himself wrote the perfect Vedanta commentary Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam begins with the first words of the Vedanta Sutra, Janmadhyasyayata. And that Janmadhyasyayata is fully explained in Srimad Bhagavatam. Read. Кроме того, Вьясадева сам написал совершенный комментарий к Веданте, Шримад Бхагаватам. Шримад Бхагаватам начинается с тех же слов, что Веданта Сутра, Джанмадхисайтха. Джанмадия Сяйтага подробно объяснены в Шримад Бхагаватам. So, Vyasadev has given us the Shrimad Bhagavatam, and that Shrimad Bhagavatam is described as the ripened fruit of all the Vedas. Итак, смысл Веданта Сутры открывает Шримад Бхагаватам, и Шримад Бхагаватам сравнивается со зрелым плодом дерева вет. Because Vedanta Sutra is a sutra, it's very condensed, it's not easy to understand, it's very difficult to get the real meaning. So Srila Vyasadeva explains the Vedanta Sutra through Shrimad Bhagavatam. Поскольку Веданта Сутра представляет собой сутру или сжатое знание, то очень трудно понять смысл того, о чем там сказано. И для этого необходимо понять истинное значение. Вот это истинное значение Веданта Сутра раскрывается через Шримад Бхагаватам. This Shrimad Bhagavatam was compiled under the order of Narada Muni, because Narada Muni is the guru of Vyasadeva. So he told Narada Muni Vyasadeva, the reason why you're not satisfied is because you have not properly glorified the process of devotional service. Таким образом, Шримад Бхагаватам был составлен по приказу Нарада Муни, так как Нарада Муни, духовный учитель Ясадевы, сказал Ясадеве, ты не чувствуешь удовлетворения, потому что не составил Шримад Бхагаватам, ты не прославил как следует принцип преданного служения. Шрила Вьясадева had written 18 Puranas,
But he'd simply encourage people in the path of fruitive activities, karmakandi activities. But then he wrote Srimad Bhagavatam, and in Srimad Bhagavatam he highlights the importance of bhakti yoga. В остальных произведениях очень много было посвящено внимание деятельности, приносящей плоды, в частности, карме, но Шримад Бхагаватам представляет собой высшую деятельность, посвященную Богу. So the Shrimad Bhagavatam begins with these words, janma dyasya yata. Janma meaning the birth, the creation, and all of this. So Srimad Bhagavatam is describing about the whole nature of this material world and where, how it comes about, and goes on to describe also what is Brahman, what is the absolute truth. Начинается со слова джанма. Первое слово идет джанма. Джанма означает рождение или творение. Подробно описывается природа материального мира и то, что все исходит из Брахмана. So Prabhupada explains, the Vedanta Sutra simply hints at what is Brahman, the absolute truth. The absolute truth is that from whom everything emanates. This is a summary, but it is explained in detail in Srimad Bhagavatam. If everything is emanating from the absolute truth, then what is the nature of the absolute truth? That is explained in Srimad Bhagavatam. Read. В Веданта Сутре содержится только намек на то, что такое Брахман, абсолютная истина. Абсолютная истина – это то, из чего все исходит. Это афоризм, а его детальное объяснение приводится в Шримад Бхагаватам. Если все исходит из абсолютной истины, то какова природа абсолютной истины? Это разъясняется в Шримад Бхагаватам. Prabhupada continues, the absolute truth must be consciousness. He is self-effulgent, Swarat. We develop our consciousness and knowledge by receiving knowledge from others. But for him, it is said that he is self-effulgent. Read. Абсолютная истина должна обладать сознанием, Прабхупада продолжает дальше. Она самосветящаяся, сварат. Мы развиваем свое сознание и углубляем познание, получая знания от других. Но о ней сказано, что она самосветящаяся. So Srila Prabhupada is explaining the nature of the absolute truth. The absolute truth is described, first of all, as that from which everything comes. То есть Прабхупада объясняет, что речь идет об абсолютной истине, и абсолютная истина – это то, из чего все исходит. We prefer to speak about the absolute truth rather than simply God, because there are many gods. There's so many different gods. There's the god of wind, the god of rain. There are many different gods. But the absolute truth, the concept of the absolute truth is above the concept of God. Мы специально разъясняем, Прабхупада объясняет специальное значение абсолютной истины, поскольку многие утверждают, что источником всего является Бог, но на самом деле богов бывает много. Есть Бог ветра, есть Бог солнца. Разные бывают боги, но абсолютная истина стоит выше, чем просто Бог. The absolute truth understands being described here that he's conscious, he's self-effulgent. In other words, he's a person. The absolute truth is not just some energy, but he is the source of all energies, and he is a person. Мы видим, как Шрила Прабхупада объясняет абсолютную истину, как обладающую сознанием, самосветящуюся. Она является источником всего, из нее все исходит, и самое главное, она является личностью.
So we have some consciousness and we have some knowledge, and actually whatever we have, it comes from him. Мы обладаем сознанием, мы обладаем индивидуальностью, и вот эти все признаки, они как в изначальном смысле исходят из абсолютной истины. So Prabhupada explains the whole summary of Vedic knowledge is the Vedanta Sutra, and the Vedanta Sutra is explained by the writer himself in Srimad Bhagavatam. We finally request those who are actually after Vedic knowledge to try to understand the explanation of all Vedic knowledge from Srimad Bhagavatam and the Bhagavad Gita. И Шрила Прабхупада продолжает. Веданта Сутра в сжатой форме обобщает ведическое знание, и сам автор разъясняет ее в Шримад Бхагаватам. В заключение мы просим всех, кто действительно стремится постичь ведическое знание, постараться понять его смысл, изучая Шримад Бхагаватам и Бхагавад Гиту. So this way Шрила Прабхупада is encouraging us. We want to understand Vedic knowledge. You have to read books like Bhagavad Gita. First you study the Bhagavad Gita, and then you go on to Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam is the higher study of Vedic knowledge. Итак, Шрила Прабхупада вдохновляет нас, если мы хотим постичь ведическое знание, то нам нужно изучать сначала Бхагавад-гиту, а далее Шримад-бхагаватам, постепенно, поскольку Шримад-бхагаватам является высшей ступенью или уровнем ведического знания. People want to read Vedanta Sutra, they will try to read it, they will not understand anything. Very difficult to understand. But Srimad Bhagavatam can understand very clearly. Люди стремятся сами прочесть Веданта Сутру. Ну, можно пробовать ее читать, все равно там не будет ничего понятно, они не смогут извлечь смысл. Это очень трудно. Но Шримад Бхагаватам дает ясное понимание всего. So in this way, Srila Prabhupada concludes his lecture on the introduction to the Vedas. И в заключении Шрила Прабхупада делает вывод из всего знания, которое содержится в Ведах. All right. So are there any questions? Хорошо. Теперь можем перейти к вопросам. Есть вопросы? Вайшнава, может быть, есть вопросы? Да, Матаджи Шачи, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, Хари Кришна, дорогие преданные, пожалуйста, примите мои смиренные поклоны. Вся слава Шриле Прабхупаде. Первый вопрос. Как мы можем быстрее и лучше обуздать наши эмоции? С помощью знания или с помощью развития духовного вкуса? Хари Кришна, Дья Гуру Махарадж, Хари Кришна, Дья Дивотис. Please accept my humble obeisances on Гурисичу Шрила Прабхупада. My question is, how can we control our emotions faster and better? With knowledge or with the development of spiritual test? With knowledge or the what of spiritual text? Or development of spiritual test, to develop our spiritual test. Spiritual test? Test, yes. Rasa. Разум, intelligence, spiritual intelligence. No, not spiritual intelligence, spiritual test. Вкус. Taste. Oh, sorry, taste. Wow. Mm-hmm. Sorry, Guru Maharaj. My English is not perfect. Test means exam. Ah, yes. Yes. Uh-huh.
Thank you. Yeah. Going to speak in Russian? Yep. I have read on Russian, Gurudev. You already said. Yes. Russian. Yes. Still read. Well, I think both are required. If you're going to have head, if you're going to have taste, you have to get taste by spiritual knowledge. There's, you cannot expect to get a taste without having proper knowledge of Krishna consciousness. So it's very important for you to read and study the philosophy, learn the knowledge that will help you to develop the taste. Я думаю, требуется и то, и другое. Понимаете, вы не можете проявлять вкус, не обладая знанием. То есть вы не можете ожидать вкуса, не имея знания в сознании Кришны. Поэтому нам требуется читать, изучать, чтобы обогащать наш вкус духовный. Yeah, you have to get taste. You have to get taste for chanting the holy name. You have to get taste for worshiping the deity. You have to get taste for hearing. We have to get taste for many aspects of Krishna consciousness. То есть нам нужно получить вкус, мы должны получить вкус в воспевании святого имени, мы должны вкус получить в служении божества, мы должны вкус получить в поклонении, много в чем в сознании Кришны. And if you're going to, if you want to develop a taste for these things, you also have to be regularly hearing and studying the philosophy and trying to understand the philosophy more, and it will help you to get to develop more taste for the other activities like chanting and worshiping. То есть если вы хотите развить вот этот вкус ко всем этим вещам, то вам нужно регулярно слушать. Необходимо изучать философию, понять ее для большего, понять философию для того, чтобы больше иметь духовный опыт в этом. So you want to get taste. Certainly having a taste, we need to have that taste, it's important for us. Krishna says in the Bhagavad Gita, if we've got the higher taste, then we'll be fixed in knowledge. Right? Vishaya vinivartante niraharasya dehina raso varjam rasopyasya param trisvar nivartate. In the Bhagavad Gita, Krishna is saying, the embodied soul may be restricted from sense enjoyment, but the taste remains. But by experiencing a higher pleasure, then he's fixed in knowledge. Если мы хотим обрести высший вкус, то это возможно сделать только утвердившись знаний. В Бхагавад-гите ведь Кришна говорит этот знаменитый стих: «Вишая винивартанте», обусловленная душа может воздерживаться от чувственных наслаждений некоторое время, однако вкус к ним остается. Но однажды, изведав высшего вкуса, душа прочно утверждается в знании. So developing taste requires, you know, it requires hearing, chanting, taking part in all the activities. And we have to develop our attraction for these things by participating in the activities of devotional service. Развитие вкуса требует слушания, повторения и регулярного занятия в другой деятельности. Поэтому, чтобы развить привязанность ко всей этой деятельности, нам нужно регулярно участвовать в ней. Now, for some people, developing a taste will come very easily and very quickly for them. And for others, it can take a long time, and it can be very difficult to develop taste.
Причем для одних людей вот это вот развитие вкуса будет проходить легко и непринужденно, тогда как для других это же потребует больших усилий и долгого времени. We all have different, you could call it different karmas or different samskars from our past lives. So we're all at different levels of advancement depending on our previous life and our previous activities. So some people, their hearts are more pure and they're able to immediately relish these things. And other people were more covered and it takes us longer to relish. But still, for everyone, Krishna consciousness is there. Очень многое в обретении, в ощущении духовного вкуса зависит у нас от прошлой деятельности, результатов того, что мы накопили в прошлом. Поэтому у одних людей сердце достаточно чистое, и они могут сразу наслаждаться духовным вкусом. У других же людей гораздо более скверненное, им труднее почувствовать этот вкус. Но для всех абсолютно сознание Кришны — это путь. So try to understand that for some people, the taste will come about very easily and quickly because they have that good karma, have many assets of pious activities in their previous lives. And for other people, it's not the same, it takes them much longer, but they can also do it because Krishna's in everyone's heart. And because Krishna's in everyone's heart, love of Krishna is in everyone's heart. And that love can be awakened by hearing about Krishna. Я хочу подчеркнуть одну важную вещь, слушайте внимательно. Для одних духовный вкус будет достаточно легко проявляться, достаточно быстро, вследствие их кармы, вследствие их благочестивой деятельности, которую они накопили в прошлом. Для других это займет гораздо дольше время. Но одно важно, я подчеркиваю, это нужно делать каждому. Нужно каждому заниматься сознанием Кришны, потому что сознание Кришны — это любовь Кришны, а любовь Кришны живет в сердце каждого живого существа, независимо от его прошлого. Поэтому это можно развить слушанием о Кришне. Of course, if you're able to do some very significant service for Krishna, that can also help you to progress very quickly. Конечно, если вы будете совершать какое-то значительное служение Кришне, то ваш прогресс будет достаточно быстрым. For example, you know, some devotees go out and distribute books, and they distribute many books, so they make advancement quickly. Например, какие-то преданные стараются распространять книги, делать это больше, стараться, и тогда его прогресс будет ускоряться. And other people, they may donate. They may give a lot of money for the service of Krishna. So that also is very purifying, helps them to advance quickly. Другие люди стараются жертвовать много денег для развития сознания Кришны, для служения Кришне, и в этом случае их прогресс тоже будет быстрым. The main qualification is that one should be very determined that he's going to continue to hear and chant, and he's not going to give up, he's not going to go away. One has to have that very fixed, resolute determination. Then certainly they'll be blessed. Очень важно всегда быть решительным, продолжать слушать и воспевать.
быть стабильным в своей практике, и это принесет успех, прогресс. Да. Окей. Вот так. Hare Krishna, Gurudev. My question was, how can we control our emotions faster and better with knowledge or with spiritual taste? Yes, well, I'm telling you how you can become more advanced. To control your emotions, it means to become more steady in Krishna consciousness. Матши уточнила еще, Гурудев, я еще спрашивала главным образом, как контролировать свои эмоции, с помощью чего. И ответ Гуру Махараджа в том, что я и рассказываю, что с помощью духовного прогресса вы в том числе можете управлять своим умом и эмоциями. The more your consciousness is focused on Krishna, then the more your emotions will be under control. Чем больше ваше сознание будет сосредоточено на Кришне, тем больше ваши эмоции будут под контролем. Some, we see some devotees, you know, because they're not thinking of Krishna, they're thinking about their material desires. If you're not thinking of Krishna, you'll be thinking about sense gratification, the different objects of the senses. We're thinking about money, we're thinking about name and fame, we're thinking about food. We have many different thoughts which go through our mind. But if you're a devotee, you think of Krishna. Если наше сознание не сосредоточено на Кришне, то оно будет наполнено различного рода материальными желаниями. Ум будет думать о чувственных наслаждениях, о деньгах, об имени, о славе, о пище, о чем-то таком, как обычно думают мирские люди. Но если мы преданы, мы думаем о Кришне, мы сосредоточиваем ум на нем. You think of Krishna, you'll be calm and peaceful, you'll be happy, you'll be blissful. And you think of your material desires, and you'll be emotional. Если мы сосредоточены и думаем о Кришне, то наш ум умиротворен, стабилен, счастлив. Если мы думаем о материальных желаниях, то мы будем излишне эмоциональны. You'll show your attachments to sense gratification by your emotions. А через эмоции, через чрезмерные эмоции мы показываем нашу привязанность к чувственным наслаждениям. So we have to overcome these things by cultivating our consciousness of Krishna. Мы должны преодолеть это через развитие нашего сознания Кришны. You understand? А вы понимаете, о чем я? Yes, Gurudev, I've understood. Thank you so much. У вас следующий вопрос, да, в чате, Маджива Чаш? Гуру Махарадж уже ответил на него, наверное. Yes, Гуру Махарадж, I have second question, but I think you have already given the answer. Because my question was... Rupa Goswami writes that with the five most powerful angs of devotional service, even a neophyte can make a rapid progress. And are there other ways for a neophyte to make a rapid progress? But you have just said about it, I think. Thank you so much. Окей. Следующий вопрос. Саша, пробу ваш. Хари Кришна, ваше святейшество, пожалуйста, примите мои поклоны. Вчера лекцию давала в Раджарани Матаджи, и был вопрос, и обсуждался он. Вот говорится, что первая глава Бхагавад-гиты — это йога отчаяния.
И вот этот вот начальный ступень развития, должен ли каждый реализовать? То есть, чтобы дальше развиваться, чтобы получать знания, нужно полностью понять, что я бессилен, что мне нужно это знание, либо как бы больной человек, вот он хочет лечиться, выздоравливать, поэтому вот он осознает, что ему нужна помощь. То есть вот через вот этот опыт, через вот это осознание беспомощности, бессильности или какого-то разочарования, каждый должен пройти. Это вот личное необходимое как бы ингредиент для того, чтобы начать развиваться. Либо это не обязательно для каждого, либо это у кого-то, допустим, с прошлых жизней было. А в этой жизни у него ничего не было, и он так вот легко стартует, просто у него хороший был опыт уже прошлых жизней. Я гораздо более кратко переведу, Саш, к вам. The question of the question from Alexander Prabhu. Thank you, Your Holiness. My question is regarding Bhagavad Gita. We know that first chapter of Bhagavad Gita named Arjuna Vishada Yoga. So Arjuna has some disappointment. Should we have also disappointment for beginning develop interest for Krishna consciousness or going our progress in spiritual path, or is not the main need for us? Does everybody pass through some disappointment for developing interest in for Krishna consciousness, or this is only from some people, but other people not need have this? Yes, okay. Well, in Bhagavad Gita, Lord Krishna describes four kinds of people, four reasons why people come to Krishna consciousness. He talks about, first of all, somebody in distress, and then somebody else who's in search of wealth, and somebody's curious, and someone's in search of knowledge. So there, these four reasons describe the kind of people who come to Krishna consciousness. В Бхагавад Гите Господь Кришна описывает четыре типа людей, которые начинают свой духовный путь в связи с какими-то импульсами, с какими-то причинами. Первое – это страдания. Вторая категория – это те, кто ищет богатство. Третье – это любопытные. И четвертое – действительно ищущие абсолютную истину. То есть Кришна показывает причины, по которым люди становятся и продолжают свою интересы духовной практики, духовном знании. So the first chapter, Vishuddha Yoga, is not so much disappointment, but we could say lamentation would be the better word. Arjuna's lamentation. Why was he lamenting, or why was he disappointed? Because he's very in the bodily conception of life. So when we're in the bodily conception of life, definitely there will be difficulties. You'll be in distress. Я думаю, что вот эту первую главу Бхагавад-гиты правильнее было бы перевести как скорбь, да, Арджуны, его уныние, даже не уныние, скорбь. И от чего он скорбил, почему это чувство возникло? Потому что была телесная концепция жизни, телесное умонастроение. То есть те, кто находится на уровне осознания как тела, они испытывают это чувство. And this distress is one of the main reasons why people do come to Krishna consciousness. Most of us come to Krishna consciousness in some kind of distress. И страдания, или как причина, по которой люди начинают свою духовную практику, это она тоже берется с телесной концепции жизни. И это самая большая категория, почему люди приходят встают на духовный путь. Я думаю, что многие из нас пришли на духовный путь, пришли на духовный путь именно по причине страданий.
definitely we can understand from the Bhagavad Gita that people coming to Krishna consciousness must be in one of these four categories. Совершенно очевидно, что те все люди, встающие на духовный путь, принадлежат к одной из этих четырех категорий. Какой-то из этих четырех. But they must come to the platform, whatever reason they come, they're all pious people. And it's good that they've come to Krishna consciousness, but they should come to the platform of knowledge. Все, кто так или иначе пришли, двигаются, присоединились к сознанию Кришны, это все в прошлом благочестивые люди, но этого мало, и необходимо подняться на уровень знания. Without coming to the platform of knowledge, they will never be fixed in Krishna consciousness, and any time they can go away. Пока мы не поднимемся на уровень духовного знания, наше сознание Кришны не будет фиксированным или стабильным, и в любой момент может пройти ситуация, и мы сойдем с этого пути. All right. Понимаете? Это понятно, надеюсь? Да, понятно. Yes, I see. Следующий вопрос. The next question from Vladimir Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, дорогие преданные, пожалуйста, примите поклоны. Спасибо большое за лекцию. Хотела такой вопрос задать. Вот говорится в Нектаре наставлений, что нужно сократить общение с непреданными. А что делать, когда преданный стал прям сильно избегать такого общения. Ну, то есть, знаете, не такое нездоровое избегание, вот, потому что преданный, он же наоборот, по идее, другим людям хочет нести это знание, вот, а если преданный, наоборот, стал, прям избегать и хотеть общаться только с преданными, вот, и чересчур стал избегать вот этого мирского общения, как выровняться в этом вопросе? Не знаю, понятно? Ну, то есть, как я вопрос понял, что преданный, по идее, должен проповедовать, да, обычным людям, но у него появилось желание избегать общения с непреданными, общаться только с преданными. И вот как выровнять баланс, чтобы он мог не только общаться с преданными, но еще нести в обычным людям это знание, контактировать с ними. Да? Вот именно, да, вот именно, знаете, здесь упор на знакомых, то есть когда ты на улице там что-то, харинама, то есть там нет избегания, чтобы наоборот хочется, чтобы люди слышали, а вот именно те люди, которые тебя окружают, там где-то какие-то родители твоих детей, где-то там ты с кем-то вот именно среди знакомых уже вообще не хочется. Вот такой еще это уже другой немножко. Уклон. Ну, как-то так вот. The question from Madhji Vladini. We know that devotees should associate with devotees, but also in the same time, devotees should preach to others. What should we do if in some time we haven't taste to associate with our mundane friends or maybe relatives or maybe those who knows us, some friends of our children or our father of parents, some people who good knows us, but we haven't associate with them because they non-devotees, but in the same time we should preach somehow or other. Should we find balance in it or not? Should we what? Find balance between preaching and giving up their not good association.
mundane association. Yes, you do want to be careful about trying to give up mundane association. Certainly it's better if you can minimize your contact with people who are not devotees. Associate with them only as much as necessary. In other words, you don't take any real pleasure or satisfaction in their service, but maybe out of necessity, you may have to spend some time with them and deal with them, and just only basic, whatever is it absolutely necessary. But try to minimize that contact. Балансом здесь будет то, что все-таки вы стараетесь ограничить это общение, максимально ограничить с непреданными, с мирскими людьми, знакомыми, поскольку это общение не принесет вам духовного вдохновения, оно не даст вам энтузиазма. Поэтому мы в то же самое время это общение не игнорируем, но сводим его абсолютно к минимуму. Только вот что касается каких-то базовых вещей, необходимых тем или абсолютно необходимых точек соприкосновения, не более того. You want to be conscious about who you're spending time with and how much you're associating with people who are not devotees. Нужно постоянно осознавать, подходить с разумом к тому, сколько мы общаемся с непреданными, насколько это общение в нашей жизни присутствует. Okay. Вот так. А можно уточнить, не является ли вот, когда ты прям избегаешь перекосом, сознательно избегаешь, не хочешь, например, контакт? А перекоса в какую сторону? Ну, перекосом, то есть, когда ты, ну, понятное дело, вот точки соприкосновения, но внутри ты прям, ну, не хочешь общаться, прям вот, ну, не хочешь. Ладно, ты какие-то вопросы решаешь, но ты такой, ну, дружелюбный, там, хочешь как-то, а ты как бы, ну, прям вот, не хочешь. I find in myself some feeling that I, even if I contact with some relatives or mundane friends, even on basic moments, I haven't any feeling to associate with them. Sometimes devotee may associate on short time and keep some good sense, good feelings to them. But I feel myself haven't any good feelings or maybe on good emotion to them. Is it good or is it proper? Yes, it's proper. Да, в этом нет перекоса, все нормально. But you don't want to reveal that to them. Be careful. You want to conceal that. You yourself may know that, but you don't, they shouldn't know it. Слишком явно это не показывайте, не нужно это делать прямо уж в открытую, чтобы не бросалось им это в глаза, а сами себе чувствуете таким образом. Внутри себя. Вот это хорошо? Так, понятно? Да, спасибо большое, мой поклон, пожалуйста, примите. Thank you so much, please accept my blessings. Следующий вопрос. Следующий вопрос. Маджи Варджирани, да? Хари Кришна, Гуру Махарадж, примите поклоны, Хари Кришна, преданные. Вопрос. Вы сказали сейчас про то, что кто жертвует деньги, сознание Кришны прогрессирует быстрее или быстро. Недавно общалась с руководителем пищи жизни нашего храма, и он хотел спросить у вас через меня, те, кто жертвует деньги на пищу жизни. И поясню, да, что у нас за пища жизни. У нас пища перед тем, как пойти по детским домам,
больницам и нищим и так далее. Она предлагается вся божествам. Потом вкушает преданные, как завтрак. Вот такие пожертвования приносят им благо. Спасибо. Хари Кришна. The question from Mataji Rajarani. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. You mentioned in class that those who donate money on Krishna consciousness, on developing Krishna consciousness, may have good progress on his spiritual path. Recently, I told with the chief director of our Food for Life project, and he asked his question: those who donate money for Food for Life project, will they get benefit from these donations or not? Our Food for Life has distribute prasadam. Before distribution, this naivedya, this meal offered to the temple deities, and then devotees eat some prasadam, and then other parts of prasadam will distribute to some hospitals, to some orphans' house, and so on. So the question will people who donate money for Food for Life give good progress or not? Well, yes, they're giving something for the service of Krishna. Of course, it depends on what is their motive in giving to Krishna. There's different kinds of charity. Some people may give charity to get name and fame. So that is the mode of passion. Да, они получают благо, но здесь нужно принять во внимание, с каким мотивом они совершают это пожертвование. Некоторые жертвуют ради имени и славы, с таким мотивом, и тогда это будет гуна страсти. And some people may give for the mode of goodness to just destroy their sinful reactions. Другие же могут жертвовать с мотивом очиститься от грехов, и это будет уже гуна благости. Other people may give in the mode of pure devotion for the pleasure of Krishna. А другие же могут жертвовать в настроении чистой преданности для удовлетворения Кришны. So the money they give is used for preparing food offered to the deities, and then after it's offered to the deities, then it's distributed to whoever wants it. So yeah, people will benefit to distribute food. It's a pious activity. No. Так как все-таки все они жертвуют на ту пищу, которая предлагается божествам, а затем эта пища распространяется, то да, это благочестивая деятельность, и поэтому они будут получать благо. Окей. Okay. Вот так. Хари Кришна, спасибо, мои поклоны. Гуру Махарадж. Хари Кришна, thank you, my obeisances, Гуру Махарадж. Next question from Вриндавана Лила Матаджи. Пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, собравшийся преданный, примите поклоны, пожалуйста. Все слава Шри Прабхупаде. Бхагавадгите 9.34 Шри Кришна говорит: всегда думай обо мне. И реально начинаешь думать о Кришне, когда сложности и трудности в распространении сознания Кришны. Это для развития преданности и зависимости от Него. Сейчас, чтобы ушла хоть одна книга на улице, нужно просто неимоверно молиться, предаваться, плакать и все что угодно. Когда раньше уходило по 30, по 40 книг. Что хочет Кришна? Не количество, а качество. И вижу, как все больше утверждаю, что пласт иллюзии, процесс очищения идет. Как действовать такому преданному, который заточен на результат?
Это подмешение просто гун, я хотела еще спросить, или просто вот такой, ну, Хари Кришна. Так. Question from Vrindavana Lila, Hare Krishna Guru Maharaj. Lord Shri Krishna says in Bhagavad Gita, 9th chapter, verse 34, always thinking about me. And we know that we really begin to think about Krishna when we have some difficulties, some problems in distribution Krishna consciousness. My question is regarding book distribution. If before I distributed 30, 40 books, but now only for distribute one book, I need to pray and put so much efforts, cry and pray and think about Krishna. What's happened? Does Krishna wants not quality but quantity? Or what does it mean for me? What should I do? How should I meditate if I attracted somehow or other for results? Maybe this modes of material nature, but I don't know. What should my mood in such circumstances? Well, you have to understand that, you know, in the beginning, you're something new. People see the books and maybe for the first time, they want to get a book. But after they get one book, they don't want to get another book. They get one book, maybe they read it and they're not so interested. Or maybe they didn't even read it, so they don't care to get more books. So certainly to keep distributing books is quite difficult. You have to expect your book sales are not going to expand because you're distributing in the same place, the same people, so you're very limited how many books you can distribute. Вам самое главное нужно понять, что когда вы начали распространение книг, то вы были новым человеком там, вы распространяли новым людям, которые не брали книги, вы распространили одну книгу, человек, может быть, ее прочитал, ему стало неинтересно, или, может, он даже ее не прочитал, и потом он уже не хочет брать книги. И, конечно же, результат или цифры будут сокращаться. Конечно, вы не можете ожидать, что распространение книг у вас будет расширяться по результатам, так как вы распространите в одном месте одним и тем же людям. Поэтому, ну, это неизбежно. You have to be satisfied just to tell people about Krishna. Нужно вам достаточно быть удовлетворенными уже тем, что вы просто рассказываете людям о Кришне. If they just see the book, it's nice. They're hearing the holy name. They meet you. It's good. They may not buy the book. That's okay. Don't be attached. Уже важно то, что вы просто выходите с книгами, предлагаете, говорите. То есть они слышат святое имя, они вас встречают так или иначе. Поэтому, ну, просто немножечко терпения. Не привязывайтесь сильно, не ожидайте больших результатов. The success is you're meeting people and you're telling them about Krishna. Ваш успех уже в том, что вы встречаете. Ваш успех в том, если вы встречаете людей и просто рассказываете им о Кришне. Try to make friends there. Don't just try to only sell books. Постарайтесь завязать знакомства, а не просто распространить им книги. Okay. Продать, а не просто продать им книги. Лучше сделать их друзьями, а не просто продать им книгу. Вот так. Хари Кришна, спасибо большое. Поклоны мои примите, Гуруде. Thank you so much, Gurudev. Please accept my blessings. All right. Все, больше нет вопросов? Александр еще поднял руку.
А, он поднял руку. Саш, у вас опять вопрос? Да, Кришна, Бхишкарна Прабху, Нарисимха Махарадж, Хари Кришна, мои поклоны примите, пожалуйста. У меня вопрос про предыдущий, когда люди с мотивом в разных гунах жертвуют деньги, но не знают, что эти деньги пойдут на приготовление как бы, предложения для божеств, ну, хоги для божеств. Вот. Они получают благочестие, было сказано. То есть у них есть ну, какая-то вообще с духовностью связь по средствам такой деятельности? Какую-то духовную они получают ну, благо? Или только исключительно благочестие материальное? А с кем я говорю? Представьтесь, я понял, что это не Саша Прабху, а кто это? Я голос не узнал. О, это Вайшнава Вани Дас. А, Вайшнава Вани Прабху. Ага, спасибо. То есть вопрос в том, что те люди, которые не зная, что не жертвуют как бы на просад Кришне, получат ли они не просто какое-то мирское благочестие, а духовное благо? В этом вопрос. Ну да, вообще есть какая-нибудь у них духовная составляющая в этом процессе со стороны ну, того, к кому это все-таки доходит. Понятно, понятно. Question from Vaishnava Vani Prabhu. Regarding Food for Life project, Guru Maharaj, you mentioned that those who donate money may have some good results. This is pious activity. The question is, if that people don't know that they give money for some spiritual benefit, some spiritual activity. Will they get spiritual benefit or just some good pious results? They'll get some pious result. Они получат мирское благо. Ну, то есть они получат результат мирского благочестия. Спасибо, Хари Кришна. Thank you, Хари Кришна. Маджид Лоси Сейвак, ваш вопрос. Хари Кришна, отлично. Гуру Махарадж, мои смиренные поклоны. А вот на прошлом занятии мы там беседовали по поводу того, что в Шримад Бхагаватам говорится, что в каждом атоме параматма и в каждом атоме есть душа. Так вот я вот что-то подумала, просужала эту тему. Вот если параматма, Кришна, это его форма, всегда имеет вокруг себя окружение. Возможно, в атомах рядом с параматмой бывает вот то его окружение, необусловленное чистой душой, ну, как духовный мир проявлен в каждом атоме. Вот так можно узнать, каково мнение нашего дорогого Гуру Махараджа на этот момент? Я не понял вообще вопрос, Маджит Васи. Параматма находится в материальном мире. То есть вы хотите сказать, нет. Что... А в каждом атоме же тоже. Ага, я поняла, о чем говорите. А в каждом атоме же тоже. Вы поняли, я ничего не понял, Маджиту Сыка. Можно я задам вам вопрос, чтобы правильно перевести? Да, пожалуйста. Говорю, параматма находится в материальном мире, и вокруг нее атомы находятся, да? Или она пронизывает каждый атом? Ага, от начала скажу. Значит, Шримад Бхагаватам, ага. Вот мы прочитали, ага. Что в каждом атоме тоже есть души. В каждом атоме. Параматма, и каждый атом как бы имеет в своем наличии душу, или там души. А вот в каждом атоме есть души. Именно рядом. Что? И вопрос какой? Что возможно, что вот эти души, которые находятся в атоме, являются душами окружения параматмы. Параматма — это же Кришна, а он никогда не бывает один. И возможно, это вот как бы духовный мир, где там, где Кришна, даже в сердце нашем, тоже всегда проявлено его окружение. Ну, так это, наверное, освобожденные души, потому что те души, которые обусловленные, ну, понятное дело, что они там быть не могут. У них там свое материальное тело. В атоме. Так атомы в материальном мире находятся, ничего понятно. Да, конечно, атомы в материальном мире. В материальном мире, ну, в каждом атоме в материальном мире есть души. И вот был вопрос, помните, на каком занятии? И вот Махарадж сказал, что ну, как бы материальные души, вот, обусловленные, не могут быть там, потому что у них свои тела.
которые... Где там? Ну, в материальном мире есть у души именно 8 400 000 форм жизни. То есть, ну да, форм. А в атоме сказано, что... Ладно. Okay, come on, Audrey, you got it. Sorry very much. I cannot understand. I tried to translate word by word. Mataji Tulsi Seka said that she discussed on some class or in some, I don't know where, that Paramatma, of course, definitely pervade in all atoms. And these atoms is gathered around Paramatma. So does it mean that a Paramatma, because Paramatma, this is Krishna, has their Paramatma has their how to say association? And does it mean that in this association, all souls in these atoms are I don't know about this. I don't want to comment on closest friends or souls. She should ask the person who gave the lecture. Don't ask me. А вы, Маджи Тулси Севики, а вы где это? На каком классе вы это слышали? Ну, при изучении, при чтении комментариев мы это слышали. Каких? Ну, скорее всего, Шримад Бхагаватам, скорее всего, Шримад Бхагаватам. Кто давал лекцию? Гуру Махарадж говорит, что спросите у того, кто давал лекцию. При чтении, нет, не лекции, а при чтении просто святых писаний. И вот сейчас я переведу. Я сейчас переведу. So she said that this was not class, but they gathered together with Matajis and read together Shrimad Bhagavatam, and in some purports they heard it. Okay, so tell her next time. Tell me the purport, and then I'll read the purport, then I'll tell her. А вы постарайтесь, пожалуйста, найти ссылку конкретнее, и мы обсудим уже предметно, когда будет конкретно предмет обсуждения. Номер стиха, номер ссылки, и мы поговорим предметно. А это не в стихе, это было как бы в комментарии написано. Но я не вспомню, пожалуйста, конечно. Пожалуйста, найдите. О, найдите, это сложно. Если найдете, пожалуйста. She said it's very difficult. Then it's very difficult for me to answer. Тогда мне очень трудно будет, это сложно ответить тогда. Спасибо большое. Извините, что побеспокоила. Хари Кришна. Хари Кришна, thank you. Все, больше нет вопросов? Okay, I think we have to stop, Padre. А еще есть вопрос от Александра Прабху. Александр Прабху еще руку поднял. Гуру Махарадж, Александр want to ask more question, but we should finish here. Okay, last question. Это последний вопрос. Больше вопросов не будет. Прошу прощения. Вот вы говорили, что те, кто жертвует на фонд пищи для жизни, даже несмотря на то, что, получается, принимают вхогу божества, но люди не получают духовное благо. Они получают, потому что изначально запрос не было такого, ну, что это как... Изначально это все делается для Кришны. Либо просто у людей нет духовного учителя, знания нет. То есть почему люди, материалистичные люди, которые просто жертвуют эти деньги, несмотря на то, что это идет для божеств, но они не получают духовного блага. То есть они получают такое материальное благо, да? Я понял, достаточно. The question from Alexander Prabhu. A few minutes ago, you answered Guru Maharaj's question about Food for Life project, that people who donate money hasn't get a spiritual benefit, only the pious results. Does it mean that this is because they haven't any motives, or because they haven't spiritual knowledge and haven't a spiritual master, or why? Yeah. Because they didn't give the money for spiritual benefit, they gave it out of material. Да, не получает духов.
они не получают духовного блага, потому что они дают деньги с материальным сознанием не на духовную деятельность, а просто жертвуют с материальными мыслями. But by doing that, they'll become qualified to get devotion, to get more association. Но действуя так, они получают больше квалификации для того, чтобы стать преданными, для того, чтобы получить общение. Они so we could say it's agyata sukriti. Мы это называем агьята сукрити. That can help to bring them to devotional service. Это помогает им подойти к преданному служению. They can attract the mercy of a devotee. Это привлекает к ним милость чистого преданного. Mm-hmm. Okay, вот so thank you very much. So we will stop here today. Сегодня мы остановимся. Спасибо всем большое. Thank you, Guru Maharaj. Okay. Shri Prabhupada ki jai. Jai. Guru Bhakti Vrinda ki jai. Jai. Hare Krishna. Бхакти Дигнами наш на России Марачки чай. Джай. Хари Кришна, спасибо. Хари Кришна, спасибо большое.